Всем привет, дорогие друзья, с вами команда Time Games. Сегодня мы играем в КРМП, а точнее не играем, а мы рассказываем о сервере NFRP, NFRP, New Flying Role Play. Вот. Сервер очень хороший. Рома на нем админ. Если что, он может вам помочь. О, Евгений Лукьян, Лукьян. Он этот. Тоже админ. Он не может зайти на свой ак, потому что я его забанил как-то. Задаем. -а. понятно. В общем, очень хороший сервер. Поехали, Ром, покажем. Сначала автосалон. Да, а, еду, еду, да. Поехали. А угу. Я, ребят, сейчас так такая вот машина красивая хорошая машина сейчас будет немножко пойлоють приседать в ППС, но ничего страшного, ребят. тут, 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 тут уже присело Вот здесь, ребят, если вы хотите про. Ой, какая уже охота, я его сейчас кикну и все, Жень. Не надо кикать. Жень, я сейчас кикну. Да не надо. Короче. Да надо он ничего не сможет сделать вот здесь вот выставляется машина и нажимаете продать sell -карт. Вот. дальше заезжаем в автосалон ребят сначала на второй этаж потом на первый этаж. А второй этаж продаются различные машины здесь уже знаешь что мне мой друг пишет что такое? он мой друг Павел ну дай ему бан а -а -а. он хочет реально чтобы ему бан дал ну Короче, ты куда поехал я не Ром, могу не Okay. В общем, вот здесь продается, уже осталась одна Mitsubishi, их уже всех выкупили. Вот, одна у Рома, если что, обращайтесь, может он вам отдаст ее. Не, Жипы Audi, различные жипы Audi. Потом идет Mercedes, и X5 и BMW. Mercedes Haban и X5 и BMW. Вот, на первом этаже у нас, что у нас здесь? У нас на первом этаже идут мотоциклы. Мотоциклы Ява, еще какой-то, тоже хороший, качественный. Все, все, э, как бы, тест-драйвы машин вы можете посмотреть в прошлых роликах. Да. Лада Приора. У нас были тест-драйвы, короче, 99 девятки, приорики, там все такое. Да. У нас даже мотоцикла грехи. не было, тест-драйва. Вот, ребят. Так, продолжаем. Э, дальше мы поедем, ребят, с вами на различные места по делам например вот э, что вам хочется больше всего на сервере перекрасить машину поехали перекрасить э, чтобы перекрасить машину э, вы проезжаете вот сюда здесь у нас сто вы тюнингуете свой транспорт пока что не сделали там тюнинг диска там всего такого есть починка есть э, э, перепрока, перепрока, про, да, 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 язык заплетается уже. Какой видосик мы сегодня уже записываем? Э, перепрока, перепрокраска машины. Покраска машины, короче, тут Вот. И вот, например, я поставлю перекрашиваться, и вот она перекрашивается. Посмотрим, какой цвет здесь по айдишникам. Чтобы перекрасить машину, вы нажимаете, чтобы ну, на машине, да? И она у вас выскакивает моделька. Ма ма вот. Машины различные. На, на, в автосалоне очень часто появляются различные новые машины. Например, как Камри появилась недавно. А, она уже все распродана точно. Mm -hmm. Вот. И появляются по одной машине различных таких. И можно попасть на крутой э такое место, такое. Типа... На крутую машину, короче. единственную такую. Вот, я перекрасил Skyline. Вот я и помял его, когда я перекрашивал. Так, секунду. Вот. Снова заезжаете на такой момент. На такую штучку. Я не знаю, как это объяснить. В общем, мне здесь снова бибикаете. Она у вас чинится. Вот. Чтобы завести машину, нужно нажать на Т русскую. Чтобы чтобы плюс ставить в машину нужно CTRL, чтобы вы знали, вот. Людей на данный момент на сервере очень мало, к сожалению. Да. Вот. Ну как бы ребят онлайн тут э, уже 6 человек был или 7 рекорд, так что уже Надеюсь, все нормально. Ребят, э, сервер уже поднимется и будет лучше, потому что сервер очень хороший, качественный. Да. Вот. Смотрите, фар включу. Красиво. На двоечку можно открыть капот, включить фары. Давайте мы с вами разобьемся на этой машине, чтобы показать, как ее чинить на это. Если вы разбили машину. Обязательно пристегивайте ремень на машине, иначе вам будет бобо. Ремень. А если да. вы ездите на мотоцикле, то вам нужно пристегнуть, это, одеть шлем. Если шлем пока... для меры безопасности да, ребят, ездите по правилам, а то не смотрите на нас. смотрите. Вот. Сейчас мы на Skyline никуда не кидаримся сильно. Вот. посмотрим, что будет. Роман, ты бы это видел. Ребята. Подожди, я тут с чуваками переписываю. Это красиво. Мужик назад не смотрит. Ребят, это очень было красиво. Ром, пожалуйста, забери меня. Окей, ты где? По пути на, по пути на южный мост. Разбились, ребята, ага. Сейчас. Сальтушки вернулись. Я тут с корешами, короче. О том, У меня. поговоришь. А? Позже с ними поговоришь, давай-ка быстрей. Да, а нет, то нет. зрители не любят, что ли? Сейчас лечу, пацаны, на своей посудомоечной машинке. А впрочем, ничего нового. На своей посудомоечной машинке я сейчас подлетел как в форсаже каком то Для <клых> ну ноги так. Знище. А вы если, например, допустим, разбились на машине и у вас уже дым из капота, вам стало плохо, вы открываете капот, подходите к капоту и пишете вот такую команду. Пишите вот такую команду. Вот и у вас э, машина чинится. Вот такие пироги. Админы здесь дружелюбные. Да. Очень хорошие. То поддумки. есть, пацаны, вы зайдете на сервер, я вам проведу инструктаж, что надо делать, что не надо, дам лидерку, да. короче, что захотите. Как они втроем ездят? А, втроем. Вдвоем. У меня раздвоился ник. Павел. Тебе сейчас да, да, этот хиг дать или да, что? Так. Ты ч падла? Офигел Ой, что ли? Рома, ты можешь, пожалуйста, дать какую-нибудь машину, которую не жалко? Не могу. У тебя вообще никакой нет? Нет, куда ехать? А, не знаю, едь к автосалону. Ой, авто. Автосалон, да. Еду, но меня тут сильно лагает. Выкидывай меня здесь. Так, ребят, снова берем Skyline. Мы его разбили жестко. Не хотят такого сильно разбивать, ну ладно. А, включаем фары, заводим машину и уезжаем. До свидания, ребята. Вот. А, сейчас разобьемся. В этот раз надо нормально разбиться. Разбился, блин, нормально. Сейчас, ребят, секунду Вот так вот, сейчас у нас повалит сильный дым и Мы заглохнем Вот, ребят, вот так вот происходит это все Нажимаете сразу на цифру 2 Открываете капот Вылазите из машины И прописываете фикс кар Фикс кар Фикс кар фикс кар а, не нашел проблему поломки двигателя. Еще раз прописывайте. И получается так, что нашел поломку и исправляет неисправности. Вот. А, Красивый мотор Машина чинится. Отремонтировал двигатель, видите, и исчезает дым. Но внешность машины все равно как бы не работает. Ну, не чинится. Вот. Чинить ее внешность уже надо в авторемонте. Вот. Так, дальше. В принципе, и все. Есть различные работы. Сейчас введем GPS. GPS. Вот важные места. Есть автошкола, банк, мэрия, полицейский участок, центральный оружейный магазин и аэропорт мирный. В работе есть грузчик, дальнобойщик, шахтер, лесоруб, водитель автобуса, сборщик оружия. И в прочих есть Южный ремонт, клуб 8 бит, магазин 24 7 и паспортный стол. Давайте съездим в магазин. Жан, ты где? Стой. А, Ром, мы в 24 на 7. Окей. Так, ребят, при себя не фп, простите. А, вот так вот, ребят. Лучше всего, если хотите работать просто для своего кайфа, что если хотите вы вот, просто работать для себя, то вы можете э, работать дальнобойщиком. Очень интересная работа. Да. Мы сколько работали с Женей, реально очень интересно. Для кайфа, да, да вот. ну единственный минус, то, что прицепы скакают, прям не знаю. На дороге. Да, есть баги, некоторые да, в да. магазине вы прописываете вот такую команду под названием бай, и у вас выскакивает меню. Меню магазина. Сим-карты, телефонная книжка, удочка, отмычка для взлома, часы, веревка, смазка, ролики. Вот, фотоаппарат, буксирующий трос и КПК. Вот. А -а -а. Купим кому, ребят, давайте с вами маску и наденем ее. Маск он. Пишем маску он. Рома, верни Скайлайн. Ты не можешь ее использовать. А почему я могу использовать маску? Рома. Почему я не могу маску? Я не знаю. Я дел, ну, нормально всё. Не знаю, ладно, допустим. Ну давайте тогда э, возьмем отмычки для взлома. Что значит как пуп? Ладно, сейчас, ребят, давайте протестируем на другом ты не сможешь э, взломать, и я пробую. Хорошо, ладно. Потом я думаю, админ разберутся с этим. Вот. полицейские. А, нет, у них не полицейские. Она обычно яви рассыпает, ясно. Ладно, ребят. Так, смотрите. сервер очень хороший. Когда вы зашли на сервер, берите скутер и едьте в паспортный стол, чтобы получить паспорт. Потом едьте э, в автосалон, покупайте себе машину, отдыхайте и развлекайтесь со своими друзьями. И да. еще забыл кое-что. Э, можно поменять себе скин одежды сказать. Вы сюда заезжаете и меняете себе скин, одежду различную. Вот, прописывая команду вот такую. Buy skin. Прописываете buy skin, выбираете, например, мужской или женский. Спортивная, деловая, повседневная. Вот, выбираете. Деловую я выбрал. Пусть будет такая. Вот. В общем-то, вот все, ребят. Всем спасибо за просмотр. Заходите на сервер. Сервер очень хороший. Mm -hmm. Всем пока. Всем пока.